Но тоже у Ваньки взял уже руль. А? У Ваньки же взял руль. Ну, блядь, взял, все равно одного руки остается. Да, все дело прогорит, но надо будет. Две палочки, тогда можно елку слушать. Бля, там кто-то ходит. Похудел, там показывают его. Он снимает. Вот. И, короче, вот в последнюю минуту он лежит такой, типа, самое главное в жизни, это дело, ну, ты можешь быть счастлив, и самое главное в жизни, это делать других людей счастливыми, тогда тебе это возвращается. Это хороший вопрос. Бегуди просто. Блядь, у меня луна. Ага. Круче, чем фонарик. Сейчас она повыше зайдет. Может, фонарик выключить, а? Не, нормально фонарик светит. Леха исполнил сейчас песню. Конечно. Я Вот. умею хорошо петь. Значит, Да, и умею играть, но не буду. на чем? На всем. На всем? Ты вообще что-то производишь, какой конечный продукт сейчас? Я произвожу какой-то конечный продукт. У меня там чуть-чуть осталось вообще. Я уже совсем не поделился, со мной никто не поделился. Сладкий, что ли, да? О, вот так мы отдыхаем. Ой, блядь, ну все, Сань, ты просто топ телепыжи. Или в ТикТоке, блядь. Вот Саньку мы рады видеть. Саш, Миш, А, надо снимать. да. Все, сгорит нахуй. Вот такой у нас отдых у костра. Сейчас разожгем большой-большой костерчик. Что, на костре что-то жарится еще будет? Не, Я открыл, все нормально, не рванет. Слушай, мы наслаждаемся трассом, дорогие друзья, в эфире передачи Back in Time, соответственно. Дима, слушай, скажи, ну, все-таки вот все время по традиции вы, естественно, Я обсуждаем, надеюсь, они все открыты. тот или иной стиль развивался или развивается в России. Не, Те она года. продолжается. Было же, да, точно? Я помню. Да, конечно. Я вначале бы хотел сказать по тому треку для начала, который сейчас звучал, дорогие друзья. Это легендарный музыкант Пуш, он же Майк, и на самом деле да-да-да. у него есть еще реально, ну, порядка, наверное, 50 имен, если не больше. Он действительно очень одаренный музыкант, и вот этот трек, все, кто знает транс, я думаю, это трек всем по душе. Тем более на него сейчас куча бутлегов современных есть. Но, как бы, в олдскульном звучании, честно говоря, мне больше нравится. Он называется Universal Nation. Universal Nation, да. Да, клади, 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 клади. О, больше огня. Выпить за ваше здоровье. Сейчас не помешает. О, больше огня. А вы не налили нихуя, что за ваше здоровье? Баню не налили. А вот так вот, блядь, вы проебали. А что, у вас нет, что ли, ничего? Мы все так пьем, все. Ну, у нас тоже мы вот последки допили туда. Ага, давай. Опа. Кулачком, значит, Вань. Ой, давай. Ну, бля. Хорошо посидели. Да. Давай, честно, убираем, блядь. О, сейчас вертолет сбросит в воду. И мы такие, во! Гори, гори, костер. И будет как в это, в Ералаше. Давай. Давай быстрее. Давай, пока горит. Вот так мы отдыхаем. Готовы? Вас снимают. Сиськи!
Еще раз. 2 штуки. Еще раз. 2 сиськи! Вот наш оператор снимает. Все готово. Отлично! Ваня сделал жест, который был финальным. Реально, на одежду падают искры. Хорошо, что у меня штаны рабочие. А нахуй что это так накидал? Нормально, хоть светло. Тот человек, который у нас не пьет, нет, там не хватит. Там не хватит верхового. Нет, Не хватит. но они там за. Там не хватит, не хватит. Нормально, нормально. Здесь горит уже. А ты ногой затуши. Ты ногой наступи, видишь? Наступили. Давайте присыпь до конца. Не надо писать. Ну водой, значит, полить. Не ссать. Полнолуние на луне. Есть вода. На луне полнолуние. Нормально, не ссать. Двонь. Да. Чего? Ну вот это же. Сейчас оно все прогорит. 5-7 минут и все. Да. Сейчас туда, и пиздец. Ничего не разгорится. Все под контролем. Вот и не хочется с вами, блядь, из-за... Вот все от жаркого огня, все сразу же разбежались. Не любят тепла люди, не любят. Не может спалить. Ага, действительно. И все сразу же разбежались. Ужас. Интересно, куда же он сунул фонарик? Давай, ты сможешь. Ползи. Там кто-то светит, С телефоном светит. ты мне не давала. Блять, еще и фонарик проебете. Где-то нахуй килограмм 300 чистой ярости. Так, Но очень хороший. Он руководитель так. группы. Дружина. Да, дружина. Это рыцарский клуб. Я как-то ему попался под горячую руку. Расскажите подробней. Ну я ему палец просверлил. А, хуя. Ну это да. Вот, и в меня стул полетел, я говорю, метров 25 точно, вот, прям 100%. Притом хороший такой стул. У меня бывает провинности меньшей степени, но много предметов летает. Леня, он создал клуб И кошки тоже. рыцарских. Сейчас бабах. Да, клади. Аллах Акбар. Да, оно ебанет, Закрыто. Она закрыта, она просто горит. А не ебанет, просто горит. Во, все. Оставь их и не переживай. Жар. А, Бух. Тракт. да, я Что это было? Рассказать про контузию? Вы хотите об этом поговорить, у вас это беспокоит? Это лесник. Это Леха. Тихон князь Алексей. Легенда. Ага. Легенда. Готово сфоткано. Нашего похода. Андрей Иван. Потому что Леня все время к нему На обращался. втором повороте уходишь налево. Леня Третий дом. каждый раз обращался к Сергию, Да, к а Сергею. потом брал у меня уже заказать. А, Последняя каванина вся, это моя. Я могу вообще давай последнюю. я у него. Аккуратненько едем, да? У меня первенство, короче, Тверской области по двуручному. Вот они. О, полная луна, где она? Где наши эти монстры? Вообще никак. 15. У нее, значит, эксцентрик. Эксцентрик вкручивается в ось через бок. Наши Его работники. шлемку эксцентрик упирается.
тебя в салон сжимает. И вот эта шляпка лопнула. Шляпка лопнула. Первый раз она у меня лопнула еще зимой, 2 года назад. Там был каленый блок. Каленый. Нормально. Тряпкой, рукой, если можешь. Или Вот обсидиан, нас да? всего немножко. И тогда... Инстаграма заблокирована. Мне больше втыкает радиотапок. Радиотапок хороший, да. Можете засветить кадр. Вспышка будет яркая. Кто-то там запускал фейерверк. Блин, она... Рабочий фонарик. Луну пофоткать, звезды пофоткать. Темнота. Дорог молодежи. Ага. Народа. А самое главное. Флагшток будет мерзнуть. Вот выжившие после вчерашней покатушки посмотрели звезды, съездили. Вот они, герои нашего времени.